Добрый день, уважаемые гости моего портала и канала на YouTube. Вот сейчас хочу вам рассказать, как своими руками, без каких-либо дополнительных затрат, построить камин. Вот это камин уличный, но это то же самое, что и домашний. Значит так, получается, что у нас здесь вот выложено, сейчас построено до дымосборника. Самая основная, значит, часть камина. Сначала построен фундамент, залит бетоном и забучен камнями на глубину 600 миллиметров. После этого сделана гидроизоляция, вот ее видно, из 3 слоев рубероида. Далее построен дровник и, естественно, с порожком уже сама топка, так называемый очаг камина. Перекрыт очаг лучковой перемычкой. Так, ну вот как-то, значит, размеры очага 800 ширина, 660 высота. Это самое то, что надо. Вот уже видно, что здесь мы уже топили его, даже без дымосборника. Дым уходит вовнутрь. Практически видно, что здесь закопчений нету снаружи. Вот. Здесь мы разводили огонь и на днях жарили мясо. Далее хочу рассказать, значит, вот ракурс со всех сторон, как бы для выполнения работ по строительству данного камина и любого кирпичного камина, который функционировать будет минимум 50 лет, это я вам гарантирую, мы используем нормальные, вполне везде продающиеся и имеющиеся практически у всех приборы. Это, естественно, уровень, угольник, ну, карандаши, понятно. Это молоток, кирочка, мастерок и расшивка. А также для обрезки кирпичей я применяю болгарку вот с таким металлическим диском сухорез с алмазным напылением. Вот. С ним намного проще, значит, объясню. Это намного проще обрезка кирпичей. Вот, допустим, видно, вот здесь вот доборочки все вырезаны. Это все болгаркой. Все это, все доборки отрезаны аккуратненько, размечены. Вот, и отрезаны болгаркой. Далее. Значит, есть один нюанс при распиловке болгаркой. Любой кирпич перед распиловкой требуется замачивать. Замачивается просто в воде, в ведре. Ложите, набираете воду, кладете туда обычный кирпич или шамотный кирпич, который надо отрезать. И он там лежит у вас до исчезновения пузырьков. Так как сухой, начинает пузырить. Пузырьки кончились, все, ложите его перед тем, как вы его размечаете, потом ложите в воду. Значит, после отрезки все это раскладываете. Очередной ряд. Кладка ведется по рядам. Сначала раскладываете, напиливаете. Потом уже замешиваете раствор. Вот, и выполняете кладку. Значит, далее нюансы. Так, значит, про распиловку. Если нет, значит, болгарки, ну, у некоторых нет, но в основном у всех есть сейчас болгарка в доме, тем более в своем. Значит, можно колоть кирпичи, то бишь размечается кирпич также и колется вот таким молотком, кирочкой. Но для выполнения данной операции требуются определенные навыки. Так, здесь у меня, значит, кладка ведется красным полнотелым кирпичом. Именно полнотелым, пустотелый применять нельзя, так как в нем воздух и он колется. На растворе из цемента, просеянного песка, цемент марки именно ШПЦ.
марки 400. А почему ШПЦ? Потому что цементный камень из цемента марки ШПЦ выдерживает температуру до 900 градусов включительно. То бишь этого достаточно для того, чтобы кладка не развалилась и не растрескалась. Значит, перекрытие дровника я сделал обычным способом. Потом это все, естественно, облагородится уголком. Уголком перекрыл полностью и топливник. Вот видно. Уголки вон они и кирпичи. Вот. Самое главное, дошли теперь. Это сам топливник. Топливник, у меня произошла небольшая заминка, проблема, но я ее решил. У меня не хватало шамотного кирпича. Лучше всего топливник изготавливать и строить из шамотного кирпича. Значит, я боковые стенки, вот их видно, боковые вертикальные стены топливника, так называемая огнеупорная кладка, и подина, нет, не подина, а вот вертикальный, я сделал из того же красного кирпича. Он нормально держит температуру, но единственное, он дольше нагревается, но дольше отдает тепло. Вот. А на низ, на подину, где самая большая температура, и на вертикальный перевал, так называемый, я заложил шамотный кирпич. Значит, при выполнении футировки очага по-любому должна применяться жаропрочная смесь. Я применил жаропрочную смесь глина-песчаную. Вот. Она нормально держит температуру до 1600 градусов. Так что единственное, швы должны быть максимум 5 миллиметров. Чем тоньше шов, тем лучше. Вот. Что еще про топливник? Про топливник. Про топливник. Да, вроде как бы и все. Вот. Значит, при кладке глина шамотным раствором из смеси приготовленной, которую я приобрел в магазине. Вот, везде она продается. Сейчас все это приемлемо. Вот. Кирпичи шамотные мочить не надо. А вот красные надо для того, чтобы раствор сразу не впитывался в глиняный кирпич. Вот такой нюансик. Теперь дальше. Как бы здесь все я вам рассказал. Переходим к самому главному в камине. Это перевал. Имеется в виду вот эта наклонная стена, задняя. Вот. И она переходит в перевал. Сейчас я возьму стульчик, и как раз я еще дымосборник не строил. Я его, наверное, может завтра, послезавтра начну собирать. Это будет вторая часть моего видео. Вот сейчас я встану на стульчик и покажу вам снутри, что это такое. Значит, так. Забираемся. А это вот что. Получается. Значит, получается у нас что? Вот это. Это у нас перевал, который выходит сюда наружу. И вот здесь все. Вот здесь уже начинается дымосборник выше. Вот наверх. Он идет вот так наверх. Значит, ширина проема вот этого, так скажем, щели перевальной 120 миллиметров. Вот так, 120 миллиметров на ширину вашего очага. И один такой момент: высота вот этого перевала, должна быть, вот конец перевала, вот этого, где уже все кончается перевал и начинается дымосборник, который потом перейдет в трубу дымовую. Между вот этим, расстояние между вот этой плоскостью и низом портала должно быть минимум 200 миллиметров. Вот как бы это такой нюанс, чтобы создать нужное разрежение.
и турбулентность газов дымоотводящих в дымосборник. Ну вот вроде как бы и все, вкратце. Вот, по всем возникшим вопросам пишите, отвечу с большим удовольствием. По крайней мере, это построено своими руками и прослужит очень долго. Здесь можно хоть костер разводить, хоть шашлыки жарить, хоть мясо, хоть коптить, хоть что хотите, то и делать. Сейчас я еще с задней стены вам покажу, что у нас здесь получается. Вот это у нас боковая. Вот это у нас задняя стена. Вот здесь дымосборник, она полностью идет вертикальная, как по самому камину. Также она с уступами пойдет выше по дымосборнику. И также вертикально это задняя стена дымовой трубы, которая пойдет выше крыши. Вот как бы все. Пишите, кому интересно. Я думаю, это всех заинтересует. Особенно кто живет в своих домах частных или на дачах. Такой же, я же говорю, камин можно построить и внутри помещения. Единственное отличие: площадь портала вашего очага должна зависеть от объема помещения, в котором он находится. Нюансы, если кого-то интересует, я могу рассказать и показать. Могу заснять отдельно, операции по резке кирпичей и прочее. Но я думаю, это так. Ну, кому надо, пишите, я сделаю это с удовольствием. Вот как бы так. Всего вам всем доброго. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. До свидания.